встречала его весною. Он был художник, почти известный, мы целовались с ним под сосною. И он женился, поскольку честный, он пил немного, он был не грубый. Такое счастье лишь раз бывает, одно смущало, почистит зубы и вечно тюбик не закрывает. А я внимания сперва не обращала, такой мужчина мне небом даден, и все по бабе ему прощала, все, даже тюбик. Пусть он не ладен, а муж рисуя впадал в нирвану, то вдруг обнимет, люблю, говорит, ты баста, то вдруг проказник потащит ванну, а там открыта зубная паста. А я как дура носки стирала, супы ложила, бульонный кубик, и все просила, все умоляла. Почистил зубы, закрой, блин, тюбик. А он скотина, ну как нарочно. Все это Глаша говорит второстепенно. Скажите, девки, ну разве же можно любить и гадить одновременно? И я с досадой ушла к соседу, ведь у соседа вставная челюсть. На полке тюбик от блин до меду лежит закрытый. Какая прелесть!